Говорят, вот эта салфетка для посуды от компании Greenway убирает с посуды бараний жир даже в ледяной воде до скрипа посуды. Давайте проверим. Вот у меня есть баночка из-под свиного жира, и мы сейчас посмотрим, как это работает. У меня в влажном состоянии салфетка, то есть намочена и отжата. И мы ей просто начинаем вот таким образом собирать жир. У салфетки есть две поверхности, одна шершавая, одна более гладкая. И по шершавой поверхности мы просто для начала собираем этот жир. Переворачиваем на другую сторону. Этой же поверхностью убираем жир до конца баночки. Вот видно, что уже жира нет. Он весь впитался сюда в салфетку. И теперь нам осталось, заметьте, я не пользуюсь никакой водой. Какая экономия на воде. И теперь, переворачивая тряпочку своей мягкой стороной, я протираю баночку. Даже еще пока не обмывая ничего. Баночка уже поскрипывает. Сейчас я ее обмою водичкой. У меня, кстати, только холодная вода, горячей нет. Поэтому для меня это просто спасение. Да? Слушайте, ура! Работает.